издевается из, тулки сол... из втулки стабилизатора. Ебать, не как Всем привет, вы на канале Вартиевский. Сегодня в видео у нас будем, будем поменять стойки стабилизатора и втулки стабилизатора. На чудеснейшем аппарате Ford Mondeo, то, как я был у нас в прошлой серии. Ну, блядь, заводы без ты. Ну, ничего страшного, машина тоже. Даже на фильмы прекрасный Старлайн. Говно. <laughs> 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 Олимпи... Олимпиада, то <laughs> <якась> 86. <laughs> так, а получится у нас на чине, побачите дальше, а мы начинаем. <laughs> не смеши, стабилизация пропадает. <laughs> Поехали, давай разбирайся. Нам надо открутить оцей... Крепление подрамника, и тогда открутить тут один, и там еще за ею один. Ну, это це... попробуем с ямой, конечно, что оно опустится, может получится. Может и не получится. Сейчас, короче, откручиваем оцей на 23, наверное. 21. 23. Ну, это с двух сторон надо сделать здесь и здесь. Короче, откручиваем. Так, распустили мы подрамник, откручиваем. Не бачу ничего за твоей тени. О. А ну покажи, что мы откручиваем. У тебя болта. Ухо. Крепле... Скоба крепления. Тих. Втулок стабилизатора. Легко, да? Да. Ну, мы попшикали даже ВДшка, как на колы. Так, ладно, пошла я, короче, колесо садом кратить, і и буду снимать с той стороны. Так, все, зняв я колесо, Нам надо поменять стойку сейчас открутить. И... А цей гуинчик. Сейчас отключим этой гунчик. А дай ключа на 13. Не дам. Мне не треба. Ну ладно, я можу оцей откручивать пока. Тоді. Буду откручивать стойку, значит. Вот это я На 13. Не Ні, я не брав, дай гайковерт. 5. Ти шо срався? Єбать, шо ти жрав? Туз Курва, не хватило трохи потуги. А що дела, чув? Шо? Ну, мене привертається з усім шорой. Ти, блядь, по шестигранники порошковий ключ. Но вообще на СТО, когда так провертается, то некоторые, кто долбоеб, берут шестигранники, в основном их отпыляют нахуй. Ну я попробую. Ну может пылять нахуй, Вы быстрее. Просто Нет. Yeah. по этой шляпе нахуй хуяришь, або гайку зарезаешь, або все вот тут так. Нахуй. Ну я знаю, типа, что отрезают их в основном, ну я попробую открутить. Ну старые открутились. Ну так ж почистить под шестигранику Ну понятно, так ладно, пошел я. Ну там может быть и звездочка. Ладно, попробуем без варварских методов. Ставим шестигранник и ключ. И попробуем открутить. Не. Давай. Так что, тягни. Что так а что, ты мне сейчас в руку засунешь? Ну, это... Так пошло уже. Да вот сейчас вверху скобу упирается. Да я бачу, так что я могу сделать? Можу хиба загнуть. клюй, еще трошки. Это и молотка в кабель, Все, хорош. О, да, там утончения и до ну Так, все, выдолбали долбали. А, перед мы сняли, короче. Срезали Не, ну дырка, конечно. Не, ну видно разницу. Трохи Ну, чуть-чуть. Слегка. Графіткою можна марш ключку. Так пойди возьми, поможеш. Задав папку. Я підсніму, що тут вироботка. Ну мені кажеться, воно сильно не спасе. А ну не, ну може тепер, якщо воно буде зажите, воно буде не так? Короче, мажемо діваємо, як засовувати. Ой, бля, все собрали, насунули. Я вже наживив. Сейчас прикручуємо здесь, ставим нову стойку і собираем цю сторону. Так що все. собираем в обратной последовательности, Теперь закручиваем. Все, собрали. Поставили сюда, помазане. Тут помазане, собране, там помазане, собране. Младш... Младший научный сотрудник в яме сидит. Что там таке? Трубарит. ну, То так надо Все, все тут тило Короче, сейчас вставляем колоса Проходим на вторую сторону так, Издевается из, из тулки стабилизатора Давай, давай, еще чуть-чуть Да все, уже, наверное, выдолбается А может и не А, да О, Дубова е. Все нова? Ну така А в некоторых машинах, кстати, де не просто резина, а внутри еще такие Угу, Не знаю. Их разогнешь, а потом попробуй скобуть ставить. На ти, конечно, попаяло постоянно, ты ей постукал. Да не. Так, короче, из-за чего мы меняем стойки стабилизатора? В этой стороне мы уже распыляли, уже, в принципе, все. И... Тут она, ну, типа, сила. Но есть нюанс с пыльником. Ну, это на одну зиму. Ну, это, типа, по весне им будет капец. И плюс они новые, сейчас покажу, в чем их различие. А, Может помазать. Ладно, я помажу сам. Блять, белоручка нахуй. Мажешь, блять. Ну, помажешь, блять. Вот так открыть хотя бы. А, оно ну, открыто. Я их, наверное, уже кто-то, блять, куда-то. ты так думаешь? Ну, грязь, блять. БУ! Ну, я думаю, раз... разница, конечно, вода на лицо что тут больше, тут меньше. Не толщина самой Не толщина самой, да, палки ну, блин, толщина палки, это, я не знаю, это такую яму поймать, чтобы ее загнуло. она ну, ну, может трохи играет. А, ну типа из-за того. Блядь, машина ездит на таких космических скоростях, думаешь, а, блять, надо, <laughs> чтобы такая жесткость была. Так, все, короче, сейчас собираем в обратной последовательности. Мажем. Ну, вот, да, Тулку. Мажем втулку і запихаємо назад. І збираємося в кучу. Потім ще будемо виставляти розвал. Бо Після нашого ремонту розвала нема. Будемо по колгосному виставляти. Цей нам младший научний сотрудник буде виставляти розвал. Рулетка, блять. Блядь. Наглаз насрать, бери на веревку Так, ладно, все, вставляємо. Неудобно самим знімати, так що. Покажу, як соберу. Так. Ми закрутили все. Зараз ми виставляємо розвал. рулеткой. Берем от центра Блядь. протектора. Дай мне от центра. Ну, приблизно. <laughs> И меряем. Тут у нас получается... Ай, 150 с хуем, с половиной. А теперь у нас получается 146. Сейчас подкрутим тут. На 2,5 см. И там. И тут. у тебя Гайку отпустили уже. Ну тут не от еще, я так понял. Нет. По пустым А что надо делать? Нам надо... Закручивать. Что закручивать? А, ну да. Чтобы у нас колесо заховалось вот так. Ну да. Ну давай. Крутый ты маш. Тебя все выйдет. Угу. Тяжко? просто неудобно. Да. Ну, знаешь еще круто. На, тут снимай. так я кручу. Тут грани немає, у нас натяги. Ну, так, конечно, смутно видно, что ты там крутишь. Да. Отсюда, Ой. если зайти, то будет видно. Ну, уже где гайка почти в упоре. Что за Твой пыльник там не наматывается. Наматывается. Блять. Надо отпустить, этот зайхануть, и можно расправиться. Я ты что она, сука, шкварчить там, нахуй. Ебать, не дала, ты приёзала. да, Это такие, да контрацептив. Ладно, снимай, сейчас я распучу. Я чуть чё, блядь, шкварчит, думаю, что ну ладно. А я думал, это что рулетка, и <laughs> стою, и кручусь обеспокоенно. Нормально, ничего тут страшного не произошло. Не спал из Нет. Значит, не. не. порвал? Нет. <laughs> ну, таким, блядь, да, сколько не то я трохи <laughs> буду, ну, блядь, на тебя заново. Пойдет, Ну, миряй. На, Давай. 48 ровно Ту Б148, наверное, сейчас. 148 литри. 3. это. А ну сейчас я повожу. Ну, так. На миллиметр надо. Ибо ровно. Угу. Хорошо, все, сейчас отпускаем и все. Так, все, выехали на лютый тест-драйв. Начал надо работать, кроме задней ляди. Так, так нормально, развал. мастер развала. Мастер развалищик. <laughs> ну хорошо, что тебе развертай, поехали нахуй, ходу да. Ну накидаешь так, как тогда кидал. Да ну не. Ну раз же вообще вдержать не можно было. Ну и все, таки, хорошо. даже ну, Так, все, вот таке у нас видео было, как мы ремонтировали свой аппарат людный. Да? Да, лютейший просто. Все, всем, кому понравилось, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и комментируйте. Кто желает поддержать канал, ссылка в описании. Так что все, всем, до новых встреч, всем пока-пока.